Hi guys, hello beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening, whatever the time is over there. Welcome back to my YouTube channel. Ta-da! If you just stumbled on this channel for the first time, you're happy to be here. Trust me, you're happy. If you just stumbled on this channel for the first time, please kindly smash the red subscribe button, like the video, comment, and share. You see that tiny little bell right beside the red subscribe button? Please turn it on for all, okay? Turn on that post notification button, that bell, so that you'll be the first to be notified whenever I post a new video. So, guys, today it's a beautiful day. I love you all. I love you. Thanks for clicking on this video to watch. I truly, truly appreciate you. Don't forget, smash the red subscribe button, okay? Like the video, comment, and share. You're happy to be here again. Yeah, I'm also happy to be here. Welcome to the liveliest and the happiest channel on the streets of YouTube. Watch my previous videos, okay? And you know what I'm talking about. So, guys, today is a beautiful day. I'm going to be doing another music reaction video. And today, it's the first day I'm stumbling on a beautiful damsel, a beautiful soul. And guys, you know what? I would like you guys to listen to this music. I want to listen to it for the first day in my entire life. I'll be listening to it today. So guys, come along with me and get my initial reaction. You know, I don't like watching and coming to play here to tell you guys. It seems fake to me and I like being real and original. So let's do it together. Okay, guys. So today I'll be reacting to Can't Help Falling in Love by Diana Akhundinova. Okay. By Diana Akhundinova. So she's a Russian, and I think this is the first time ever I'll be reacting to Russian music. So all my Russians in the world, please comment in the comment section. Let me get to know. If I have more of you, trust me, I'll be reacting to more of Russian musicians and their music. Okay? So guys, without much ado, let's head right into the video. Okay? See you. She's pretty. Is he upside down? Wise man say, is that a man singing? I'm sorry, actually. Such baritone voice. Can't help falling. Guys, is that how she sings naturally? Tell me in the comment section, because honestly, I don't know. I don't really know her. Just getting to know her. Man, I hear a feminine voice. I was worried. Did you see that stage and the lighting? Yay! Oh
God, this is my little one. Are you crying? She said in tears. Oh, this is so lovely. Guys, любые слова излишни. Диана Анкудинова. Все встали. Спасибо большое. Everyone is on their feet. Thank you. Браво. Юсиф, ты был первым, кто встал, и практически весь номер простоял. И единственное, что мы хотим узнать, что ты об этом скажешь. Ты знаешь, мне очень сложно сейчас сформулировать то, что я почувствовал, потому что я очень много слышал музыки в своей жизни. Я сам пою по всему миру, я очень много видел залов и людей, и оркестров, и музыкантов. Но эта девочка особенная. В тебе зарыт просто невероятный талант. Невероятный. И дай Бог, чтобы он попал в руки людям, которые смогут с ним сделать то, что ты заслуживаешь. Того будущего, которое ты заслуживаешь. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Юлия Паршута. Вот хочется сказать, а что это было? Потому что резонировало все тело, каждая клетка. Я не могла понять вообще, что происходит. Я дрожу просто. Да, я до сих пор дрожу. Это немыслимо. Я слышала все, что ты пела. И весь мир слушает и уже поклоняется тому, как ты это делаешь. Мне кажется, ты уже попала туда, куда нужно. И, возможно, тебе никакие руки не нужны, потому что ты здесь сейчас, и ты творишь новую реальность. Если был VR в визуале, то сейчас VR в звуке мы слышим. Что-то совершенно немыслимое. И я согласна с Юсифом. Невозможно подчинить никаким словам. И it cannot be explained by any words. Just все, наверное. Кирилл Туриченко. Спасибо большое. Thank это все взаимно, вы же знаете. То, что сейчас произошло, это высший пилотаж во всех отношениях. Может быть, даже ты сама еще до конца не понимаешь, куда ты дала нам возможность улететь во время этой музыки. Я фантастически удивлен, что в такой маленькой, хрупкой, правдивой девочке сидит настолько крутой энергетический, такой столб. И я тебе просто желаю, чтобы ты его сохранила. Спасибо большое. Алиса Мон. Ой. Ну, просто это вне конкурса, вне шоу. Понимаете? Это настолько божественно, по-настоящему. Это от Бога. Это настолько велико. Стас Костюшкин. Ну, я разочарован. А я не удивлена. Да. Я разочарован, я приблизительно уже поставил 7 баллов, а теперь мне надо все переписывать. Но если честно, вот если вот положа руку на сердце, огромное спасибо. Спасибо. Карина Кокс. Дианочка, ну, когда вы произнесли первую ноту, я просто улетела в бездну вашего таланта и была там до последней ноты. И вот здесь многие говорили о божественном происхождении вашего таланта. Но я уверена, что в вас заключена и демоническая энергия тоже, потому что женщина – это всегда и божественная, и темнота. Понимаете, о чем я? Это в самом крутом проявлении. И мне после вашего выступления захотелось молчать. Так происходит, когда на сцене творится настоящее искусство. Спасибо вам большое. Спасибо большое за такие слова. Марк Тишман. А я даже как-то хочется теперь встать. Встать, поправиться и сказать то, что хотел сказать. Все знают эту фразу, что талант – это единственная новость, которая всегда нова. И понимаете, мы сегодня видели VR-технологии. Но то, что удалось Диане без VR-технологий – перенести нас в другую реальность. И тебе сказали, чтобы ты попала в хорошие руки – вот знаешь, мой опыт такой, что нет таких хороших рук в мире. Есть только ты, который дал... От себя с Тимуром хотим сказать тебе огромное спасибо. Большое спасибо. Я,
Я очень редко могу прослезиться, но со мной сейчас это произошло и совершенно бесконтрольно для меня. Что он ты закапал говоришь? Весь мой смокинг, что теперь делать не знаю. Но это просто чудо, что мы все здесь присутствовали при этом. Можно сказать только одним словом, что мы все испытали. Это был шок. Это было грандиозно, и на самом деле это идеальная точка в сегодняшней программе могла бы быть, но у нас впереди голосование, но во всяком случае это было финальное выступление на сегодня перед голосованием. Диана Анкудинова, ваши бурные аплодисменты. Спасибо, спасибо. Круто, да? Это феноменально, это вот вне конкурса просто абсолютно. Все. Ну и нушеньки ну-ну. Евпатий Лаврат, говорю, да. В таких случаях. Батюшки-матрешки. Thank you so much, guys, for watching to this point. I truly appreciate. Comment down below if you are a fan. I really want to know more about her and get to know more about you guys too. Let's connect and become fans of her together. So with this, I've come to the end of this video. Thanks for sticking with me to this point. Smash the red subscribe button, like the video, and I'll see you in another one. For me too, your kisses. I love you guys. Bye.